Сегодня у меня на столе вот такой вот активный сабвуфер. Значит, это была система 5.1 и Волга моделька V825HT. Выглядит это дело все вот так. Значит, какая проблема у данного сабвуфера? При включении он запускается, начинает работать, но через какой-то промежуток времени напрочь зависает все управление. То есть перестает реагировать на вращение ручки, перестает реагировать на нажатие кнопок и, собственно, перестает реагировать даже на пульт. Значит, болезнь эта проявляется рандомно в разные периоды времени. Я его потестировал дня два. Ну, я бы не сказал, что прямо часто. За 2 дня у меня, наверное, раза 3 или 4 всего он завис. Но, тем не менее, ситуация не очень приятная. Данную коробку мне отдали почти за бесплатно, поэтому имеет смысл с ней поковыряться. Достал я сам контроллер. Нашел в интернете схемы на данный аппарат. И, собственно, что я вижу. Здесь в углу у нас установлен вот он микроконтроллер. Как всегда в китайских конструкциях это no name. Надпись не затерта. Стоит единственно только маркировка либо заводского номера, либо партии. Скорее всего, данные контроллеры делались именно для вот этих вот систем. Значит, первым делом я попробовал навесить электролиты по питанию для стабилизации работы. Но это мне не помогло. Через какое-то время контроллер все равно зависал. И все это переставало работать. Значит, что у нас по схеме получается? По схеме у нас вот он сам контроллер. Обвязка у него простейшая. Значит, здесь есть ИК, энкодер. Ну и, собственно, ну вот он у нас индикатор громкости. И светодиоды – это индикаторы режима работы. Все это выведено здесь на разъем. Значит, подсоединялся я осциллографом к пину дата, клок. В момент старта, значит, импульсы на них поступают, но в момент зависания импульсы просто перестают приходить. Значит, могу сделать вывод, что, собственно, виноват сам контроллер. Система управления здесь достаточно простая. Сам усилитель у нас состоит из селектора каналов. Это PT2323. То есть это получается у нас 6-канальный селектор плюс еще 4 дополнительных канала. Также в этом селекторе сделана функция микс, то есть можно подсоединить стереосигнал, и сам селектор своими силами может разбить этот стереосигнал на 5.1. Далее все это у нас из селектора уходит на электронный регулятор громкости. Это у нас PT2258. Здесь сложного тоже ничего нет. Это просто регулятор громкости, то есть можно регулировать 6 каналов, либо их мьютировать. То есть он совершенно простой. Дальше по схеме у нас идут фильтры. Точнее нет, я вру, это не фильтры, это у нас идет, получается, персоники, это предусилители, которые потом у нас уходят, сигнал уходит на усилители. Ну и, соответственно, еще отдельно сделан фильтр сапсоника и переключатель фазы. Внизу есть управление активацией сабвуфера, то есть тут два варианта: либо сабвуфер будет всегда, ну точнее не сабвуфер, то есть вся система, либо она всегда включена, либо она запускается по приходу звукового сигнала, либо она отключается. Мне же нужно сделать только управление вот этим селектором и управление вот этим электронным регулятором громкости. Значит, посмотрел я библиотеки. В принципе, это все так. Управление здесь несложно. Идет оно по шине И2С.
В принципе, с управлением этих двух микросхем вполне справится любая Uno Nano, да в принципе любой микроконтроллер. Поэтому я буду делать свой контроллер для управления именно вот этими двумя микросхемами. Значит, посмотрел я в интернете прошивки, посмотрел код. Все это в большом количестве есть. Данные микросхемы достаточно популярны. И управлять ими с помощью той же Nano, грубо говоря, самое простое дело. Поэтому новый контроллер я сделал на макетке с помощью Nano. Добавил два энкодера для упрощения работы. И, собственно, поставил вместо светодиодов дисплей. Так, вот, собственно, мой новый контроллер. Получился он у меня вот в таком исполнении. Значит, эта ручка, так, поставлю рядом родной. То есть, что получилось у меня? Данная ручка у нас управляет громкостью. При нажатии у нас, получается, срабатывает функция mute. На эту сторону я вынес управление меню и переключатель селекторов ходов. Ну и оставил, собственно, глазок ИК приемника. С обратной стороны не так красиво, но вместо вот такой вот платы с кучей деталей у меня всего получилось два энкодера, один дисплей и, соответственно, Arduino Nano. С прошивкой проблем тоже не возникло. И я просто в интернете я нашел два кода, то есть отдельно код для управления селектором и отдельно код для управления электронным регулятором громкости. Забрал я эти оба куска кода, скинул их яишке, добавил свой дисплей, добавил два энкодера, просканировал сигналы с родного пульта и просто попросил яишку собрать код воедино под мои нужды, что, собственно, он сделал на ура. Я же только потом с макетки перенес это все на отпечатанную платформу, собрал, спаял. Ну, собственно, вот получилась у меня такая штука. Сейчас покажу, как она выглядит в работе. Так, вот я подключил свой контроллер. Бух. Все, контроллер запустился. Значит, какой алгоритм работы у меня вышел. Изначально, так, вот есть у меня еще косячок. Нужно будет поменять на этом энкодере пины местами. Я маленько ошибся при пайке. Получается так, что при уменьшении громкости она у меня наоборот поднимается. При увеличении громкости она наоборот уменьшается. Но это не страшно, это решаемо. Так, значит, вот эта часть у нас отвечает за регулировку громкости. Нажимаем на кнопку, это у нас mute, звук полностью тушится. Далее этим энкодером мы переключаем наши входы. Причем в стерео вот сейчас у меня активно 2.1 с сабвуфером. Переходим на 5.1. Она пишет, что это мульти. Так, ну и при нажатии на кнопку открывается небольшое меню. Здесь можно отрегулировать громкость отдельно на всех 6 каналах. Очень полезная штучка в плане того, что работает как баланс, то есть можно отрегулировать все колонки по сигналу. Значит, выбираем, например, фронтальный левый. Ну и, собственно, можем либо поднять у него громкость, либо наоборот ее притушить. Изначально стоят все восьмерочки, это как бы середина. Далее по меню я поставил функцию автобэк, но это я делал при настройке.
То есть это автовозврат в предыдущее меню. Сейчас стоит 10 секунд. Можно сделать 5, 10, 15 и бесконечно. То есть он не будет сам автоматически выходить вот из этого подменю. Так, ну и ниже у меня еще система переключения входов при точнее режим работы при стерео. То есть сейчас активна функция 2.1, 2 канала и сабвуфер. А можно сделать режим 2.0. Это будет чистое стерео без участия сабвуфера. И 3D это виртуальная как раз таки раскладка стереосигнала на сигнал 5.1. Можно выйти либо таким образом, либо подождать 10 секунд. И контроллер автоматически выйдет в начальное меню. Точно так же все это работает с родным пультом. То есть вот так. С помощью пульта можно делать все основные переключения. Мьют управлять режимом стерео 2.1, 5.1 3D. Ну и соответственно громкость. Пока что громкость не всегда корректно срабатывает этот пульт. Нужно будет в коде поставить чуть больше задержки на обработку пульта. Но это в принципе тоже решаемо. Вот такой контроллер у меня получился. Тестировал я его дня 3. Ну и за эти 3 дня данный контроллер на Arduino ни разу не завис. По крайней мере я не заметил. Ну что, продолжаю я копаться с иволгой. Вытащил я полностью блок. И здесь гораздо все хуже, чем снаружи. Так, значит, вот у нас идет основной блок. Здесь у нас собран сам селектор. Вот он установлен, это PT2323. И вот с этой стороны, скорее всего, если я правильно понял по дорогам, это у нас электронный регулятор громкости PT2258. Похоже на него. Так, саму ПТ-шку уже снимали. Скорее всего, усилитель когда-то ремонтировался. То есть, если посмотреть, видно, что плата гетинаксовая, и, видимо, где-то ее перегрели. Половину дорожек от ПТ-шки было оборвано. Все это было восстановлено проволочными перемычками. Скорее всего, где-то была ошибка, и из-за этого соединили 2 правых канала, потому что при подаче вот так получается, что у нас получается, если подавать сигнал на ТВ и САТ, у нас получается вот этот правый и вот этот правый как будто бы соединяются вместе, потому что звук идет и на ТВ, и на САТ именно только по правому каналу. Если достать отсюда тюльпаны, оставить только левый канал, с левым каналом все нормально. Перехода из канала в канал звука нет. Скорее всего, это где-то вот в этом месте. Так, что еще? Что еще? Сама плата. Сама плата установлена вот через такую вспененную прокладку. Все это замазано клеем. Не знаю, кто это делал, но судя по тому, что цвет клея совпадает как на торцах, так и на всех остальных изделиях, скорее всего, это заливали с завода.
Но в какой-то момент это все было вырвано, потому что, скорее всего, когда плату ремонтировали, ее просто-напросто оторвали. И от всего этого воздух при работе с сабвуфера у меня сифонил во все разъемы. В общем, сифонил он во все дыры, куда только мог. Плюс ко всему плата, скорее всего, либо она погнулась от времени, либо как-то при сборке была установлена неправильно. Один кусок у нас очень сильно оттопыривается по этой стороне. То есть, если посмотреть здесь плюс-минус у нас плата прилегает хорошо, а с этой стороны очень сильно отходит. С этой тоже плюс-минус все нормально. А что еще я заметил? Так, сейчас я попробую сделать покрупней. То есть, когда я нажимаю на край платы, так, здесь вот как раз видно, вот это место, это у нас переключатель режима работы. То есть при нажиме прямо отчетливо видно, что дорога от него оторвана. Скорее всего, сам выключатель был впаян некорректно. Из-за этого начал отводить плату. Что касаемо усилителей. Так, это у нас получается блок усилителей левый, правый, задний и центр. Здесь плата не тронута, ее никто не копал. Так, и нижняя плата, это у нас плата сабвуфера. По визуалу видно, что они обе не копанные, сюда никто не лазил. Единственное, что сама плата с сабвуфера, я не знаю почему, но она вся в каком-то белом налете, как будто ее отмывали. Может быть, чистили, может, пытались смывать флюс. Но, в общем, теперь все это вот в таком белом налете. Удалил я, значит, основную плату. И что я тут увидел? То есть вот у нас сформирован был этот борт. Видимо, скорее всего, его либо отрывали, либо отрезали, потому что видны следы то ли от отвертки, то ли от ножа. То есть вот он, получается, даже кусок борта выломлен, оторван. Также придется снимать обе платы усилителей, потому что состояние термопасты полный кирпич. Что плата сабвуфера, что плата усилителей. Так, ну и с этой платы попробую аккуратно отрезать вот эту часть оторванного бортика. Здесь все это дело зачистить. Ну и пересобрать, посмотреть, как это все получится. Так, ну что, я собрал усилитель, поменял термопасту, поставил все прокладки на место, чтобы ничего не поддувало. Ну и в принципе пока как временное решение я его подставил к своей системе, так как на моих варфейдалах не всегда мне хватает баса. Значит, всю систему я буду использовать как 2.1. И этот сабвуфер будет пока вневременным решением. Что из этого вышло, я сейчас покажу.
Звучит достаточно неплохо. Единственное, что на очень большой громкости на сабвуфере замечается гудение. А так, в принципе, как временное решение вполне себе сойдет.